Привет всем, Привет. друзья! Мы с вами находимся в Хампи. Индия. Но обо всем по порядку. Начнем с самого начала, с посадки на слипер-бас. И отправляемся мы куда? А отправляемся мы с вами в Хампи. Ждем нашего автобуса. А едем мы с фирмой Паола. На слипер-басе. Сейчас мы вам покажем наш автобус. Закорим. На Хампи. Ты уже очкую. Места согласно расписанию. Так, это наш водитель. Hello. Да, конечно. Тесновато. Ну, где мы будем? Мне. Стоп. Особенно мне идти. Вообще тесно. Что, это серьезно? Это вот это? I'm in attendance. Yes. Так вот, друзья, так вот выглядит автобус слипербас. Здесь сидячие места. А здесь вот уже где можно лежать, спать. Получается 26 мест лежачие и 8 мест сидячие. Лежачие места где-то по цене 1250, сидячие где-то 800 рублей. Ну и вот, Катя уже постелила нам простынь. Я говорю шепотом, потому что уже некоторые люди вот спят, шторки завешаны. Окном пробегает дорога. Дорога дальняя, дальняя. Не, хорошо, мне комфортно. Так это интересно, реально. Очень классно, ребята. Я думала, будет похуже. А так вообще хорошо. Такая Но мы взяли... отдельная купешка. Мы взяли простынь свою, потому что здесь никто ничего, конечно, вам не дает никакого белья, так что, ну пока мне жарко, мне реально жарко, а тебе? Да, жарко сейчас пока. Мы Очень душно. работает Мы одели кондиционер. штаны, мы одели кофту, взяли кофты, одели штаны. Говорят, что будет холодно ночью, но пока Может ночью, да. жарко. Я носки еще взяла. Закрылись в нашем маленьком домике. Здесь вот работают две таких лампы. Место, кстати, довольно вместительное. Хорошо, что вот эта вот штучка сделана тоже так для багажа. Очень удобно. Хотя внизу под этими сидушками, или как их называть, то там тоже можно поставить большие сумки, если у кого есть. Ребята, мы уже улеглись. Будем, наверное, отдыхать, ложиться спать. Встретимся утром в Хампи. Как проснемся. Да? Что? Слышите, мы здесь не одни. Да, мы здесь не одни. Здесь по соседству тоже. Колбасит немного. Да, Режим автобус туда-сюда. Его колбасит туда-сюда. главное не выпасть. Ну да. Не, ну так нормально, круто. Мне нравится. А тебе? Нормально, комфортно. Так что, ребята, лайк, колокольчики, подписка. Ну и, конечно, путешествуйте. Все, до встречи. До утра. Спокойной ночи. Спокойной ночи, будем спать. 20-минутная остановка. Не знаю где. Вот такая вот кафешка. Что могу сказать по автобусу? Спать сложно, как знаете, как это тыр-пыр, блин, так это очень-очень-очень, конечно. Надо приловчиться, но понимаю, что надо поспать, потому что завтра будет у нас день активный, так как мы едем только на один день, поэтому будем пробовать заснуть. Вот такая кафе. Все, друзья, вот решил вам снять, смотрите, какая луна здесь. Какие твои впечатления? Кто у нас самый такой страшненький? Да, наш автобус немножко убитый. Попили масала и пойдем дальше дремать, если получится. Потому что, ну, абсолютно не получается заснуть в автобусе. Туда-сюда, в разные стороны тебя бросает. В
Очень Ну, неудобно. Попробуйте, Я- это стоит. Я ложусь на спину и просто вот в таком вот положении я сплю. Ну да, Ну так, если не сплю. на бок лечь, постоянно тебе переворачивают. Или на спину, туда-сюда, туда-сюда. А потом, если вот он тормозит, да, и эти ноги туда в стенку, ту-ду, съезжаешь вниз. Ладно, осталось еще часа 4-5, и мы будем уже в Хампе. Автобус у нас, конечно, подзаезженный. Вот так вот выглядит водительское место. Ну вот и ночка пролетела, и мы уже в Хоспите. Осталось 13 километров. Хоспит. Сюда уже заходили тук-тукеры, уже предлагали прямо отсюда ехать на рассвет. Стоимость озвучивали 3500. Ну, цену скинул до 2. Ну, договорились встретиться там. Как бы воспользуемся их услугами, потому что и они обратно в Хоспит привезут вечером, потому что отправление у нас именно с Хоспита. Ну, а осталось нам 13 километров. Катя наводит марафет. Как ты? Кое-как. Ну, нормально, она и не поспала. Вообще не Только поспал? так дремала чуть-чуть и все. Но не спала, потому что вот это вот виляние, оно мне не дало поспать. Так вот мы уже и добрались до Хампи. Вот вы видите здесь множество автобусов. Умываемся и собираемся ехать встречать рассвет. Я так понимаю, вот с этим другом. Меня зовут Кофе. Кофе? Я чуть-чуть говорю по-русски. Да, вот зовут Кофе, говорит Да. по-русски. Предложил 2000 за тук-тук. Ну и у нас путешествие начинается. Нет, оно у нас продолжается. Продолжается? Да. Тряска продолжается. Друг, аккуратно. Окей. С нами Ольга, Алексей. Тут так плохо видно. Всем привет. Да. Курску привет. Курску привет. И кофе. Кофе, да. Кофе и чай. Кофе. Утро 6:15. И мы поднимаемся на гору. Леха, как эта гора называется? Здесь Хануман был. Короче, Хануман здесь топтался. гора Ханумана. Спуск, так же как и подъем, очень нелегок.
Вы видите, вроде камни как бы собраны в ступеньки, но со временем они уже так это развалились, лежат хаотично. И надо быть предельно аккуратными. Друзья, спуск и подъем нужно быть предельно внимательным, потому что камни лежат хаотично, очень опасно. Ну, одним словом, будьте внимательны, потому что вот уже я смотрю, у нас уже есть травмированные, кто-то подвернул ногу или сломал. Вот вы видите, кого-то повели. Так что предельно внимательны, потому что в сланцах скользко. Да, лучше босиком, тогда хоть немножко чувствуется это все. Чувствуете камни. Позади нас гора, я так понимаю, Ханумана. Так, наш тук-тукер привез нас перекусить, позавтракать в какое-то кафе. Кое-что-то мы брали с собой. Ну вот ведет какой-то ресторан. Я сейчас покажу вам кухню, где готовят еду. Hello. Можно? Видео. Вот в таких вот условиях готовят нам завтрак. Porridge. Kosh. Masala chai. Масала ти. О, омлет. Чиз омлет. Вот так выглядит ресторанчик, в котором мы будем завтракать. Может, давай еще одну лепешку закажем? С таким вот видом на банановую рощу и реку, на которой припаркованы лодочки. Так, а мы делаем заказ. Vegetables inside. Омлет. Что мы заказали, Катя? 2 лепешки. Две лепешки, омлет и чай, да? Омлет и чай. Получается, одна лепешка по стоимости 60 рупий. Омлет обычно получается 50 рупий. Чай не знаю. Вот такая штучка с сыром и с грибами. Рекомендую. Бомба. Грибы неизвестного происхождения. И через час мы посмотрим, что же будет с Владимиром и с Алексеем. Главное, что грибы. И соли. Я тогда все сниму. Так, мы позавтракали, двигаемся сейчас к тук-туку, идем в храм, а после поедем кататься на лодочках. Блин, надо быть осторожными. Наступил. Где? Обезьяна? Да. Может, пешком пойдем? Без тормозов поедем? Потом пушком. Потом пешком. Да? У меня такие уже есть. Я танцующий Будда отсюда привез. How much is? I don't have 70? 7 rupees. 7 rupees? Make I take. But I don't have this. This is I buy. But it's okay. Самое первое верование индийцев было в богу Шиву. И они строили вот такие храмы, самой-самой-самой древности. И вся идея в том, что они, так же как и многие другие храмы древности, имеют форму пирамиды, если обратить внимание. Ну, то есть так же, как и пирамиды майя и прочее. То есть это вот самая-самая древняя религия в мире. Ну, одна из самых древних. Это вера именно в богу Шиву именно. Не индуизм сам весь, да, то есть он сильно разделен. Там есть верование Вишну отдельно в Раму, Кришна. Шива. Да, а Шива это самый-самый древний бог. То есть сначала вот первые, которые были верования, они были верования в Шиву именно в одного. А там уже пошли отдельное ответвление. Храм Вирупакша. При входе в храм обязательно нужно снять обувь.
сделали ритуал. А потом мне поставили точку. И вот посмотрите, как это все выглядит внутри. Да, Шива. Durga. Дурга. Yes. Дурга. Это бог Дурга. Here in this one. И вот ступенькам. Это реально очень крутые ступеньки. Смотрите, здесь если не держаться, то можно упасть. Вот такие вот крутые. И я вам сейчас покажу. Посмотрите, сколько рыбы. Посмотрите. Это просто пипи. Я столько рыбы и не видел. В одном месте такое столпотворение. Какие-то полосатые, что-то вроде наших окушков. Ну, очень много. Смотрите, Катя нашла какой-то вход в подземелье. Сейчас попробуем спуститься, посмотреть, что здесь. А здесь ЛМК. Выходим из подземелья. Дотронься ты, не бойся, это священный стол. Дотронься. Ты же в храме, не бойся. Дотронься. Смотрите, Катя дотронулась до слона. Ой. Побурила свой страх. Смотрите на ее выражение лица. Ну как, ты первый раз потрогала слона? Но все равно, это все-таки опасно здесь стоять. Я Ну, не рекомендую. Это все равно Потому считается священный слон. Приехали на реку. Сейчас пойдем туда. Смотрите, здесь вот такие паломники. Вроде паломники раздают еду. О. You want? Come. Не, thank you, thank you. Thank you. We will eat India food. Indian food. Окей. Окей. This is Не, one. thank you very much. 5 minutes, Ega. Thank You are you. from Да, у нас... Russia. English varalарige. Ты хочешь? Не, thank you. Спускаясь к реке, увидели вот такой сад камней. Да, знали индийцы, где строить. Вот. Леха говорит, здесь люди спали, отдыхали. Знали индийцы, где строить свои города. Смотрите, как красиво.
4 person, how much? Here half an hour trip. English ಬರಂಗಲ್ಲ ನೀಗ ನೀಟಾಗಿ ಹೇಳು ನೀನೇ ಹೇಳು ರಶ ಬರಲ್ಲ ಹೇಳು ರಶದಾಗ ಹೇಳು ರಶ ಬರಲ್ಲ ತ್ರಿಚಿತ್ ಮನೋತ್ ಹೇಳು half an hour 500 per person. ತ್ರಿಚಿತ್ ಮನೋತ್ 1 человек 500 рублей. О, Big price. вот такие вот лодочки раньше были, и сейчас вот начали делать их и катать туристов. Получается, за одного человека 500 рублей, полчаса кататься вот по такому заливу. Здесь же рыбаки, наверное, рыбу ловят. Храм Ганеша. Смотрите, как подогнаны камни друг к другу. Очень плотно. Это все, понимаю, храм Ганеша. Валуны вообще впечатляют. А вот эти вот штучки, вот видите, сколы. Как они, не знаю, правда, делали проколы, а потом раскалывали просто камень. Смотрите, на чем он держится. На горе перед храмом в Хампе вот такая вот есть трещина. Интересная, загадочная. Так все равно, как лезвием разрезали камни. Смотрите, он просто висит на этом вот камне и не шевелится. Здесь все камни, посмотрите, как все равно застыли. Вот этот тоже валун, он просто-напросто вот мог бы просто проскользить, но он висит. Посмотри, этот вообще вот опустился на эти камни. Видишь? Да, Сейчас он все упадет. непонятно, как эта глыба висит. Друзья, ну вот мы с вами прогулялись по Хампе, по исторической части Индии. Это вообще, это круто, нас очень это впечатлило. Вы видите с экранов телевизоров, компьютеров. Ну, это не передать словами, конечно. Это круто, круто. Если вы бываете в Индии и не посетите Хампи, это значит, вы не видели Индии. От вас лайк, колокольчик и подписка. И встретимся в следующей части. Пока-пока.